Всем привет! Надула Давидке вот такую лодочку. Бабушка нам подарила. Привезла с Харькова. Такая вот жабка миленькая. Давай, Давидка, покажем. Вот такая вот жабка. Тут мордашка, лапки надувные. И сзади тоже две лапки. Такие вот лапочки две. Вот. В общем, Давид залез в эту лодку и не хочет отсюда вылазить. Я говорю: Давид, это ж лодочка для речки, на речке плавать. Он залез, вот так ноги положил, вот сюда на глазки. Взял дракошу своего. И все, бесстыжий, не хочет вылазить. Говорит: я здесь буду спадки. Да, Давидка? Спадки будешь здесь. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Вот ему так весело, здесь он, мягкие борта. Там дно у нее в лодочке. Тебе нравится, Давидка? Да? Лодочка нравится? Ой, как хорошо, да? В лодочке. Сейчас Давид будет всех катать в своей лодочке. Гену покатаем, да? Кого еще покатаем в лодочке? Плывем, плывем на лодочке. Леву. Давай Лёву покатаем. Дракошу покатаем. Вон дракошка лежит, смотри. Плывем, плывем на лодочке. Плывем, плывем. И ты залазь сюда тоже. К своим зверушкам залазь. Классно, да? Большая лодочка. Классная. Мне нравится. Прикольная мордашка такая. Лапки мягкие. Короче, народ, эту лодку надо надувать насосом, я не знаю, как, чем ее правильно надувать. Нет, Давидушка, сюда вот такое нельзя, ты можешь проколоть лодочку, только мягенькие игрушечки, все. Ну, в общем, я надула эту лодку ртом сама. Хе-хе. Вот такая я силачка. Причем довольно-таки быстро. Как вот обычные раньше надувные были эти круги. Точно так я надула эту лодочку маленькую. В общем, она размером где-то, вот если Давид мой ляжет, он будет полностью как эта лодочка. Где-то 85-87 сантиметров в длину. Ну, а в ширину, я не знаю, сантиметров 60, наверное. Вот. Понятно, целиком ребенок туда не поместится, и с головой, и с ногами, но... Сесть можно нормально, ножки он вытягивает, как бы хватает места. И, а если лечь, например, то можно очень удобно головой лечь. А ну, ложись, Давидка, покажи. Покажи. Головой вот на вот эту заднюю штучку. Очень удобно. Пока. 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 А воздушный поцелуй мне сделаешь? Спасибо.